Первый. Мы жгем костер, который не горит. Катя электрик делает нам костер. Дровишки. Это самое главное в костре. А там Дима где-то. Такое чувство, что мы на необитаемом острове застряли. Реально, знаешь, такой наш самолет разбился, и мы пытаемся остаться в живых. Остаться в живых. Последний герой. Ага. Кто из вас останется последним героем? Я ведущая. Катя или как его? Дима. Как его Дима? Эй, как тебя? Мальчик. Тут еще кабарики всякие. В общем, гореть должно клево. Кто-то крикнул Тагил, по-моему. Тагил.